В эфире передача «Криминальный Якутск» и я ее ведущий Айсан Николаев. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Семейный скандал. Пьяные сыновья напугали собственную мать. Якутск криминальный еще покажи. Застолье и кровавая разборка. В ход пошли разбитый стакан и кухонный нож. И служба, и дружба. В рубрике «Свое дело. Секреты кинологов». В основном у нас породы немецкие овчарки. Они более привыкают быстро к климатическим условиям, хорошо знают свое дело. Лихачи на дорогах. Вылет с трассы и смертельное ДТП на Содорожной. Посмотрел что да как, посмотрел сына, потом посмотрел на водителя. Смотрю, что машина большой хлам. На заметку Веллером. Как не стать жертвой кражи? При краже велосипеда потерпевшему наносится значительный ущерб. Начнем с криминальной хроники. Ночью 19 апреля в полицию обратилась пожилая женщина с просьбой утихомирить собственных сыновей. На вызов оперативно среагировал наряд патрульно-постовой службы. На момент прибытия ППС в квартире по улице Авиационная находилась группа мужчин, трое из которых оказались родными братьями. По словам женщины, двое ее сыновей в нетрезвом состоянии приехали к ней домой. Третий сын, которого и не устроил ночной визит братьев, проживает вместе с матерью. Конфликт перерос в семейную разборку, в ходе которой ночные визитеры побили родного брата. Мать остановить драку собственных сыновей не смогла. Убежала из дома и спряталась в близлежащей автомойке, откуда и позвонила в полицию. В ходе семейных разборок мать и пострадавший сын отказались писать заявление на своих родных, попросив стражей порядка выпроводить их. 20 апреля жители дома по улице Рыдзинского проснулись от звуков пьяной драки. 4 молодых людей избивали одного. В ход пошли палки и бутылки. Конфликт начался в одном из заведений по улице Жарницкого, где молодые люди весело проводили время. В ходе разборок помимо участников пострадали 3 автомобиля, у которых были выбиты стекла и выдраны дворники. Избив потерпевшего, дебоширы направились к магазину по Петра Алексеева, где и были задержаны. Полиция просит потерпевших обратиться в дежурную часть. В час ночи 19 апреля в дежурную часть поступил звонок от жительницы дома по улице Стадухина. Женщина пожаловалась на незваного гостя, который стучится к ней в квартиру. По прибытию на место полицейские услышали отчетливые громкие стуки, доносящиеся из подъезда. Однако проверка всех этажей не выявила наличие незваного гостя. По словам женщины, настойчивые стуки неизвестного прекратились буквально минуту назад. Однако полицейские все же решили проверить соседнюю квартиру, откуда доносился громкий разговор. И действительно, сосед впустил к себе ночного стукача. Ею оказалась 26-летняя девушка, бывшая гражданская жена сына заявительницы. Свое поведение нетрезвая ночная гостья объяснила тем, что пришла домой к бывшему мужу по привычке. Пьяная поножовщина произошла в частном доме по улице Лонгинова. Сотрудниками вневедомственной охраны в доме были обнаружены 2 мужчин с колото-резанными ранениями. Подробности у Галины Тимофеевой. В ночь с 19 на 20 апреля на пульт дежурной части столичной полиции поступило сообщение о происшествии с нанесением ножевых ранений в частном доме по улице Лонгинова. По словам сотрудников следственно-оперативной группы первого отдела полиции, кровавая драма произошла на бытовой почве. В ту ночь 2 мужчин и женщина распивали спиртные напитки на кухне частного дома. В ходе совместного застолья разгорелся конфликт, который перерос в кровавую драку. Один из собутыльников разбил граненый стакан и острыми краями нанес оппоненту удары по голове и лицу. Второй участник драки выхватил кухонный нож и бросился догонять убегающего противника. В ходе погони ему удалось нанести несколько ударов ножом в спину. Обоих участников кровавого конфликта доставили в приемный покой республиканской больницы, откуда после перевязки одного увезли в отдел полиции, а другого на операционный стол. По данному факту проводится проверка, по результатам которой будет принято процессуальное решение. Галина Тимофеева, Айсан Николаев, специально для программы «Криминальный Якутск». Сегодня в рубрике «Свое дело» Светлана Владимировна Бондаренко, командир кинологического отделения отдельного батальона патрульно-постовой службы межмуниципального управления МВД России Якутская. Здравствуйте. Здравствуйте, Светлана Владимировна. Расскажите, как и когда была создана кинологическая служба в Якутии? В 1993 году предусматривалось приобретение служебных собак и введение штатов кинологов в батальон патрульно-постовой службы. А в 1999 году уже было принято решение коллегии МВД по Республике Саха-Якутия выделить служебных собак и направить сотрудников со служебными собаками на обучение в Ростовскую школу по 3 направлениям. Это поисково-розыскные, наркотическо-розыскные и по обнаружению взрывчатых веществ. После чего сотрудники приехали, получили свидетельство о прохождении профессиональной подготовки, повышении квалификации, и было присвоено им
специальность кинологи, инструкторы. Расскажите, какие породы состоят на службе в полиции? В основном у нас породы немецкие овчарки. Они более привыкают быстро к климатическим условиям, хорошо знают свое дело, активные, очень контактные. У них очень обладает хорошо чутье. Они преданы своему хозяину, и считается эта порода одна из умных в работе именно поисковых. Очень легко поддается дрессировке. Как сформируется тандем из кинолога и собаки? Служебные собаки, они тоже имеют свои темпераменты. У них 4 вида. Поэтому, когда кинолог действительно любит животное, его закрепляют за щенком, и они проходят первоначальное обучение, то есть присматриваются друг к другу, характер, темперамент, а потом уже закрепляют и направляют их на обучение. Расскажите о результатах оперативно-служебной деятельности. За первый квартал у нас было выявлено около 8 преступлений, где был незаконный оборот наркотиков, и по следовой работе применялись служебные собаки. Вот, к примеру, на Бабушкина 4 было ножевое ранение, где потерпевший был неконтактный и не мог объяснить, кто ему нанес. Тогда полицейский кинолог применил служебную собаку, и по горячим следам служебная собака задержала подозреваемого. Наше подразделение патрульно-постовой службы выявляет различные преступления, от мелкой кражи до обнаружения взрывчатых веществ. Спасибо, Светлана Владимировна. Всего доброго. До свидания. Кража велосипеда – одно из самых распространенных преступлений летнего сезона, которое приносит ворам неплохой доход. Средняя стоимость байка по стране колеблется в районе 30 тысяч рублей, а спрос на бывшие в употреблении транспортные средства высок как никогда. Как обезопасить себя от кражи велосипеда, расскажет наш корреспондент Галина Тимофеева. С наступлением весны на улицах города появляется все больше велосипедистов. Еще бы, ведь это удобный и доступный вид транспорта. Но как обезопасить себя и своего железного друга? Ведь в этот период начинаются серии так называемых сезонных краж. Велосипедные воры, как правило, придерживаются ряда популярных схем. Первое. Угоняется стоящий на улице байк возле столба или входа в здание. Цепи и замки снимаются с помощью специальных кусачек. Впоследствии велосипед перекрашивается и продается в другом населенном пункте. Вторая схема кражи из закрытых помещений в подъездах жилых или офисных зданий. Очень часто воры для проникновения в подъезд жилого дома прикидываются ремонтными рабочими, доставщиками еды или просто соседями. Здравствуйте, откройте, пожалуйста, дверь. Я ключ забыл дома. К сожалению, ни одно антиугонное устройство для велосипеда не может гарантировать стопроцентную безопасность транспортного средства. У меня один раз произошло такое ЧП, когда мой велосипед, моего железного коня украли с моей работы. К сожалению, я его не зацепил на такой вот мощный замок и не думал, что его могут оттуда взять. Вовремя заметил, мне подсказали, что мой велосипед поехал без меня. Мне пришлось догонять, и мне просто повезло. Не как другим людям, у которых велосипеды пропадают, и очень часто. Минимизировать вероятность кражи велосипеда все-таки можно. Купите качественный замок и трос. Помните, что во время блокировки трос должен проходить через все части велосипеда. Колеса, раму, сиденье и руль. Замок лучше всего использовать с ключом. Обычно грабители перекусывают обычные тросики, а вот эта цепь, она очень защищена от внешних воздействий. То есть ее невозможно сломать. За 2015 год возбуждено 122 уголовных дела по факту краж велосипедов. Из них 42 уголовных дела закончено и направлено с обвинительным актом в суд. За 3 месяца текущего года возбуждено 5 уголовных дел. Если у правоохранительных органов есть точное описание разыскиваемого имущества, то вероятность раскрытия данных преступлений высокая. При краже велосипеда потерпевшему наносится значительный ущерб. В основном он варьируется от 10 тысяч до 70 тысяч рублей. За последние годы в Якутске заметно увеличилось число велолюбителей, многие из которых, если и дорожат своим имуществом, то зачастую не заботятся о своей безопасности. В летний период фиксируется множество дорожно-транспортных происшествий с участием велосипедов.
С наступлением теплых дней количество двухколесного транспорта на дорогах города Якутска увеличивается. Происходит основное количество дорожно-транспортных происшествий с участием мотоциклов, мопедов и велосипедов. В 2015 году на территории города Якутска и его пригородов зарегистрировано 13 дорожно-транспортных происшествий с участием велосипедов, в результате которых 15 человек получили травмы, из них 4 пострадавших дети. Не стоит пренебрегать мерами предосторожности. Сохранность имущества – прежде всего личная забота каждого, как и соблюдение правил дорожного движения для вашей безопасности. На этой неделе на территории города Якутска произошло 6 дорожно-транспортных происшествий. В одном из них погиб человек. 5 получили травмы, в том числе 2 детей. На столичных дорогах инспекторами ГИБДД задержано и отстранено от управления автомобилем порядка 50 нетрезвых водителей. 19 апреля на 32-м километре Намского тракта водитель автомашины «Урал» вылетел с трассы. ДТП произошло около 17 часов. Предварительно установлено, что «Урал» следовал в сторону Якутска. Водитель прав на управление грузовым автомобилем не имел и не справился с управлением, не выдержал безопасной скорости движения, съехал с проезжей части, что привело к опрокидыванию транспортного средства. С места происшествия бригадой скорой помощи 29-летний автомобилист был срочно доставлен в больницу с серьезными травмами позвоночника, множественными переломами и ушибами легких. По факту ДТП дело передано в следственные органы. Скорость – важнейший параметр безопасности. Именно по этой причине в Якутске произошло еще одно ДТП, но уже со смертельным исходом. Подробно об этом в сюжете нашего корреспондента. Эта авария произошла на автодорожной утром 16 апреля. Водитель автомобиля Toyota Mark II, двигаясь в направлении ДСК, при обгоне столкнулся с автомашиной Toyota Spacio, после чего наехал на стойку рекламного щита. Бригадой скорой помощи 37-летний водитель Toyota Mark II был доставлен в республиканскую больницу, но, несмотря на усилия врачей, от полученных травм мужчина скончался. На момент аварии погибший автомобилист не был пристегнут ремнем безопасности, в отличие от остальных участников. Все, кто находился в салоне Toyota Spacio, были пристегнуты, в том числе 8-летний ребенок, который находился в детском удерживающем устройстве. Никто из них травм не получил. По медицинскому освидетельствованию водитель автомобиля Toyota Spacio был трезв. Ключевое правило выбора скорости заключается в том, чтобы при обнаружении водителем опасности транспортное средство имело возможность остановиться. Кроме этого, в каждый момент времени водитель должен выбирать скорость, исходя из комплекса дорожных и погодных условий, интенсивности движения, соблюдения безопасной дистанции и так далее. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго. Берегите себя.